Прибросим номинанты. Финалисты номинации, спасибо на добром условии. Поднимайтесь к нам, на центре нашей сцены, что у вас видели абсолютно все. А для оглашения победителя мы приглашаем на сцену Владимира Пушковского. Под ваши аплодисменты. Глава благотворительного фонда «Фонд Добрых Дел». Первый проектор Запорожского национального технического университета. Пожалуйста, возьмите конверт, в котором... И написано, кто же победил в этой номинации, несколько слов. А вам поможет, конечно же. Итак, давайте я вам наушка, да, вы потом продублируйте. Итак, победителем этой номинации является газета Район. Маємо дипломи про Олександрівську премію про участь в цьому заході. І ще раз давайте поаплодируємо газета Районка. і висвітлює всі які відбуваються. Взагалі, молодці, коли я дізнавалася про те, хто дійсно і чим займається саме в цій сфері, то зрозуміло, що районка просто поперед усієї. Пожалуйста, представитель газеты района. Хотим поблагодарить всех и организаторов за этот прекрасный проект. Как говорится, добрые дела – это язык наших сердец, потому что они не знают ни границ, ни национальностей. Хотелось бы, чтобы этот язык и дальше звучал. Как говорится, в Библии блажение давать, нежели принимать, поэтому хотелось счастливы от того, что они делают так много добрых дел и чтобы эти дела никогда не заканчивались. Спасибо всем. Спасибо большое. Продолжаем наших друзья,